Я видел следующее, нас на трассе обогнал джип белого цвета, за ним обогнала нас Хонда. То есть перед нами сложилась такая картина, что эта Хонда как будто гонится за этим джипом. То есть Хонда всячески пыталась подрезать этот джип, пыталась обойти. В последний момент Honda обходит джип по правой стороне и всячески его прижимает к середине дороги. За поворотом, за поворотом на трассе стоял молоковоз без движения, он просто стоял на обочине. В тот момент, когда Honda прижала этот джип к середине дороги, внезапно этот молоковоз начал движение к середине дороги. То есть, получается, в общем, зажали этот джип так, что ему некуда было просто деваться. На каком расстоянии, на какой расстоянии от поворота был молоковоз? Он получается, ну, в принципе, в общем, не посередине, да, где-то чуть ближе к середине с той стороны со встречного движения поворота. Образом, на половине мы, Ну, вы... не на половине, грубо говоря, не доезжая, может... Ой, ну, сколько, ну, метров 50, грубо говоря, так. Метры 50, так? Да, да. То есть он стоял на руху. Да, он стоял без движения, просто стоял на обочине. в какой момент он начал рухаться? Он начал движение в тот момент, когда эта Хонда прижала джип на середину дороги. Ближе mm -hmm. к разделительной полосе. Це було на повороті чи раніше ніж поворот? повороті? Так, да, ну грубо говоря, було это все на повороті. Угу. Ясно. Що ви ще можете прогадати? Я ще могу вспомнить то, что вот этот молоковоз выехал на середину дороги. когда Honda зажала это тоже джип, то есть человек просто, я так понимаю, хотел избежать любого столкновения с, с каким-либо автомобилем. После того, как его уже зажали, то есть в безвыходной ему ситуации, значит этот газон пришелся удар по касательной, по касательной левого крыла газона. И потом он резко повернул вправо руль и удар весь пришелся на середину автомобиля. Яка марка була автомобіля? Такого. Ну, э, джипа. Тойота. Яка марка була автомобіля, який його піддержав? Honda. Honda яка? Черного цвета. А, яка марка? Акорд. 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 А номер Honda ви пам'ятаєте? Э, да, я э, запомнил номер Honda, но к сожалению я вам не могу сказать, так как... Хочу отримати гарантію безпеки. Угу. Зрозуміло. Наступне на питання. Коли це відбулося? 2 февраля. В якій годині? Приблизительно в пол 8. 7.20. А ви чому поняли на Не, у мене була встреча зустріч. моим партнером, бизнес-партнером. Вы звідки ехали и куда? -то? С Кривого Рога. С, с Кривого Рога? Да. До Днепропетровска, так? Э, ну нет, у нас еще должна была встреча произойти на пересечении дорог. Ну, Но, <связано> ее перенесли в Днепропетровск. Ясно. Зрозумимо. Какая ваша думка тобто, про характер детками. Мое мнение, лично мое, и мнение моих товарищей, которые сидели рядом. То есть они об этом скажут тоже, если им дадут гарантии безопасности. Мое личное мнение, что это просто было подставное ДТП, просто подставное, потому что, ну, грубо говоря, работали профессионалы. То есть они просто человека вот зажали. создали ему такую ситуацию что що... то скажи будьте коли было дтп и через який час приехала шутка допомога или нече ну это грубо говоря было в пол восьмого минут двадцать восьмого точно время я не помню значит мы когда выбежали начали пытаться помогать водителю Начали пытаться открыть двери, но, к сожалению, ничего не получилось. Мы только смогли единственное отогнуть ободок, где стекло, упор вверх, стекло, упор стекла вверх. Вот этот ободок. Все, к сожалению, мы ничего не смогли сделать. Значит, скорая МЧС и ГАИ приехали минут 40 час, вот так. Точно не помню, ну очень долго они ехали, очень долго. Вы не могли открыть другие двери Toyota? Дело в том, что мы не пытались как бы открыть там другие двери, потому что человека очень зажало. Понимаете? Мы пытались открыть водительские двери, чтобы как-то его, как-то попытаться освободить его, ну что ли, вот, просто спасти жизнь человека. Ильфа и вы в это видели? Честно говоря, мы даже не видели. А когда вы их побачили? Я ее не видел, я только <къех> видел водителя молоковоза, который вылез, целый невредимый, mm -hmm. по непонятным вообще причинам, mm -hmm. если произошло такое столкновение. Он стоял в стороне. То есть, в принципе, все. Потом, когда приехали, МЧС приехала, ходила вокруг машины, ходили, ходили, что они там высматривали, я так, честно говоря, я не понял. Ну, потом начали какие-то там процедуры спасательные. Все, потом получается мы подходим к работнику ГАИ, я говорю, э, я, и не только я, вот ребята со мной, это все происходило на наших глазах, э, запишите, пожалуйста, наши свидетельские показания. Ну, после чего э, взяли у меня только номер телефона и сказали, если вы понадобитесь, вам сообщат. Все. Вы запоминали противника милиции? Ну, лицо, да, лицо запомнил. А звоня какой? Япония. Майор. У нього були якісь ну, е, е, документовые через обличчя або какие якісь... Ну я так, якщо увижу, то вспомню. Ясно. Ну. Тобто міліція і МЧС приїхали одночасно, так? А, да, да, А коли приїхали журналісти? Ну от я їх вообще не бачив, цих журналістів, Вообще. Там був один чоловік з МЧС, з камерою камеры Ага. просто было uh, люди на uh -huh. Ясно. Mm -hmm. как вы, как вы станете, был в каком состоянии был воде, когда вы... Э -э он еще хрипел, ну как хрипел, он стонал, стонал очень сильно. Очень сильно стонал. То есть он всячески дергался, пытался то ли вылезти, то ли что. Ну, к сожалению, ну, хотя бы, если бы скорая хотя бы приехала раньше, но еще были шансы, какой-то там укол может человеку сделать, там, какой-то капельник, какие-то, я не знаю, есть препараты сейчас, 21 век Есть препараты, которые сохранили бы хоть как-то жизнь. Может, да, там, есть переломы, может, какие-то там были ну, серьезные последствия. Думать. Да, это мое личное мнение. Ну, в принципе, если бы ну, не... Они... Сколько часов, приблизительно, он за вашим Минут 20. Минут 20 он еще то вы 20 минут не могли а там ніяк, там... Ничего там, к сожалению. Как mm -hmm. вы думаете, почему вы не побачили эту пассажирку? Ну, если бы она хотя бы какие-то жизненные э, подавала признаки, то есть, ну какие-то там стоны или еще там что-то, какой-то крик там, плач, mm -hmm. ну грубо говоря, то конечно мы обратили внимание. А так наша задача была по максимуму быстрее вытащить этого водителя. А вы бачили эту пассажирку? Нет, я вообще, я лично ее не видел. Ребята говорят, что там была какая-то девушка. Ну, ну вы понимаете, что э, пресса говорит, интернет пишет, что была скорость 160 км в час. Вы сами понимаете, что. что а на мы... вашу думку, какая там была шотки? Скорость была около 110-120 км в час. А ваша особо-то швидкость была? Какая Моя была. 80-90 отак от. Десь в тому я позоні. Так. Да. Ясно. Скажіть, будь ласка, чи... відповіши на таке питання. Чи ви намагалися покрити своє обличчя у розмовах з іншими журналістами? Ні. Чи ви давали таку умову іншим журналістам? Чи ви тільки на половину обличчя? это интервью? Да ради Бога, я не боюсь Пускай показывают То информацию. вы открыто даете, Конечно Вы открыто Все меня видели в глаза, как вы Что я настоящий, не какой-то там, не знаю Ясно ну? Представьтесь, Петровска С какого года вы? Ященко Дмитрий 85-го рождения Место проживания? На сегодняшний день Вообще город Днепропетровск а место регистрации по паспорту? Днепропетровск. Днепропетровск, да? По да. а. приблизной улице хотя бы? Ну, я не могу вам сказать. Ага, ясно. Ну, хотя бы район? Не могу. Ну, ясно. Добре. Э, э, ну... Тобто на сьогоднішній день ви готові давати свідчення? Звісно, так. Да. Якщо мені забезпечать uh, безпечність. І готові розказати про цю ситуацію на телебаченні? Це тобто, абсолютно відкрита Звісно. Без проблем. Які ж ще моменти ви можете пригадати з ДТП? Чи були якісь особливості самого зіткнення? То есть особенности столкновения выглядели в следующем. Почему водитель газона внезапно поехал на середину дороги? Это первое. Второе. Почему он при касательном столкновении с джипом свернул резко вправо? То есть, ну я, я вот это вот не понимаю. А як рухалася та Чорна Honda? Як їхала? Як вона рухалася по відношенню до джипа, сама Чорна Хонда? То, то куди вона і як вона Она Вона обогнала ну, його справа. справа сторони. А в момент діркнення де вона була? Вона ушла вправо і уїхала. Поїхала прямо. І фактично... Просто чоловіку не оставили вибору, Просто-напросто. Тобто у нього не було можливості для маневру? Ні. Ваша усиленка ситуации как? Это подставное. То есть человека просто умышленно взяли вот так. Создали ему вот такую ситуацию. Ну, дякую вам.